Озером владел мой дед. Нет, нет, не верьте ему, нет. Мой над озером туман. Вот совестный обман. Но мешают спать порой нам лягушки с наш горой. А, выходит, что это озеро вам вовсе не нравится? Тогда возвращайтесь к себе. Ты в свою трясину, а ты в свое болото. Договорились? Договорились. Только ты на озеро смотри. Довольно, довольно. Придется разделить озеро пополам. Одному половина и другому половина. Как это пополам? Нет ничего проще. Ты принеси один кол, и ты один кол. Не надо отдавать им озеро. Пускай побыстрее возвращается в свои болота до трясины. Вот этот кол, отметка на этом берегу. Второй кол, знак, который нужно будет вбить на том берегу. Вон там, видите? Между ними надо провести черту, и все. Кто черту проведет? Я бы провел, но нет лодки. Нет лодки? Эх! Что такое? Теперь проведешь черту? Ну, конечно. Эту лодку ты достал нечестно, я в ней никуда не поеду. Ваше высочество, слева топкая грязь, справа грязная топь. А вы что, потом разойдетесь по своим болотам-трясинам? Я буду в болото, я плю в трясину. Здорово! Все здесь наше, все здесь наше, все здесь радость для души. Все чудес природы наши, мокая и камыши, мокая и камыши. Вперед, продвигаемся. Летим как на крыльях.